Сегодня работа немного затянулась, и мне пришлось возвращаться домой ночью. Нужно выбираться отсюда. Нет, нет. Что это за шум? Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из клетки. А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Эта веревка не могла упасть сама. Твою же мать! Какого черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.
черта? А? Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось.